Нет, поляками Они генетически а даже не такие, как вот я вот с ну, России конечно, и вот из вот, Харьков. А какие требования у вас основные? У меня требования? Да. Олигаринного... Э, э, да, я вот с этого и начинал, что придется, хотелось, не хотелось бы. Единственный вариант спастись. Народу, просто спастись. Пасти. Обычному народу, непонятно Вы не, не, не этим олигархам. Ну давай уйти под Россию. А что делать? У других просто, хотя бы вот просто по тому же газу у меня, извините. Мы просто не выживем. Мы просто не выживем. Газ, лекарства, все. Старики, вот смотрите, сколько стариков стоит. Они получают 1200 пенсий Как вы думаете, они просто запреприняли закон, Почему? который называется «Умрите». Просто умрите. Какой-то часть стариков, детей, могут не помочь. Они, они пожрать им не за что будет. Они заплатят это за это Они заплатят за тепло, за эти, эти лекарства. Никому не интересует, как вы кушать будете. С открытыми листками. Мы были тут от депутатов. Рожать нельзя, вот это папа, давали чай, кофе, все было. Не, не ломали ни мебель, ничего абсолютно спокойно. Мы просили депутатов собраться, чтобы нам дали возможность высказаться и каждый чтобы сказал свое слово и мы были услышаны. Депутаты не собрались. Основная Вечером это референдум. Э, да, это был референдум. Мы не верим выборам, и мы не хотим то правительство, которое находится сейчас в Киеве. И мы не верим, что президентские выборы будут честными. Поэтому до выборов мы хотели, чтобы провели опрос на государственном уровне, и люди могли каждый высказать свое обвинение по поводу Европы, по какое право Яценюк имеет право подписывать Европу ассоциацию, когда люди против. Почему нет? Не провели опрос. И поэтому мы пришли, мы тихо, спокойно сидели, Начало, в 10 вечера нам пустили газ в, в, в это сюда. Начали, начали люди отдыхать, открыли окна. Наши мужчины, да, я была здесь до 12 ночи, я харьковчанка. Я не, не верю, вы Да, да, да Россия, выжили, это, выжили. я не я была верю, я я побоялся, я, спала я сюда ехать, я говоря. Сейчас тут за границу, и все. В третьи сутки я не я не верю, я я не я не здесь и для всех. И для милиционеров, я для, для людей и для всех. Пустили газ, мы начали задыхаться. Наши мужчины сказали, женщины, выходите отсюда. Спасибо им, они защитили нас, значит, бы мы были уже ранены. Вывели нас сюда на площадь, стали кордоном. После этого пошла атака со стороны милиции. Они стреляли со травматических ружей, они бросали в толпу светошумовые гранаты разрывные. Было очень много ранений у ребят. А сколько пострадавших? Как вы думаете? Было очень много пострадавших. Тут подъезжала и скорая, и перевязочные пакеты, и все. У нас была там пакеты, но там все осталось и пропало. Поэтому... Там, я знаю, с той да потом пустили воду, нас обливали водой. После этого ребята бросили, побежали поджигать шины, чтобы хотя бы пошел туда этот дым, и можно было это остановить, потому что постоянно летели гранаты. Это было настолько страшно, действительно. Женщины стояли тут залитыми водой. Потом с двух сторон пошли милиционеры. Полковые. Женщины стояли с щитами и просили, не подходите, не подходите. Вы же не будете давить своих матерей. Но они давили на щит там и сомкнулись. Потом приехала пожарная машина, заточила нас еще больше, все это поточилось. Было очень много милиции и начали забирать наших мужчин. До 100 человек забрали, увезли в неизвестном направлении. За что? За что? За то, что мы, как люди, по конституции, имеем право голоса, почему это правительство выходит и говорит о том, что лю люди имеют право голоса, люди решают, как им жить. А мы тогда кто? Мы люди этого Майдан, Какие да, мы сепаратисты? Майдан, это тоже, это просто, что у малых От студентов а до от, а от, от куды. Куды. Для ветеранов. Почему нас не слышат? И после этого они хотят нас задавить. Это невозможно уже задавить. Потому что то, что мы Обозлить. видим, это беспредел. Это только обозляет людей и Поднимали. их поднимает. На да вообще да происходит нонсенс, происходит. Что? происходит. Что? Смотрите, люди, у нас получается... привезли, <говорят> на на <говорят> <как все как мировые> это, это, да, это бюджетники. Да, Даже члены за патенции. за них не голосовали, за них никто не голосовал. Не только Майдан. А, а, только Майдан. Они все поклонны. Их выгоняют сюда, они никто не Харьков един, вдвоем. Привысает. Только да. некоторые харьковчане боятся хунту. А права сектора харьковчане были тоже. И побили и, и Я очень жалею А как нас посмотрели? В интернете, в Куперстрим, премию 86. За единую Украину, все премию, за право Украины, в Харькове